При падении напряжения батареи на 50% фонарь однократно моргает при включении и один раз в 5 минут. При падении напряжения на 85% фонарь двукратно моргает при включении и один раз в минуту. Для проверки остаточного напряжения батареи нужно из положения «Фонарь выключен» кликнуть 6 раз. Фонарь моргнет от 1 до 5 раз, по 20% на дно моргания. Для зарядки фонаря используется специализированное зарядное устройство. Для этого откручиваем заднюю крышку фонаря, под ней мы находим гнездо для зарядного устройства. Вставляем зарядное в розетку, штекер зарядного в гнездо для зарядки на фонаре. Если лампочка при этом горит красным, идет зарядка, если горит зеленым, фонарь заряжен.